Расин, посмотрим, где ты. Так, попался. Debes creerme, te está mintiendo. No te fíes de ella. Estás dejando. Глаза разуй. Кто-то из них работает на Брэнкса. Начну с владельца, Роберта Расина. Потом остальные. Спокойно, без нервов. Да ну. Как же? Со слухом плохо! Вали отсюда! Не зли меня, чел. Вали, пока цел. Месяца терапии, и вот результат. Врач подтвердил, ногу не восстановить. Костыль мне в помощь. А потом и коляска. Покалечили, суки. Хотели меня напугать. Решили, я побегу без оглядки. Что
там за секрет такой? Убер-мега важный. Что покалечить человека? Кто там? Я его задержу! Убейте его! Ничего. Компьютер. С его помощью хакну камеры. Роберт. Какой сюрприз. Напарить меня решил. Я добыл бабу Пирса. Бабу окей. А пацана зачем, а? Думал, я тебе больше заплачу? Всю жизнь мне испортил. Кто у меня на хвосте? Твой парень? Не, он не мой. Хотя стоило предупредить об Эйдене. Помоги, что ли, а то язык мой развяжется. Да как будто ты что-то знаешь. Расстроится мальчик, ты готовься. Блин, что делать? Мне без разницы. Удачи. Сукин ты сын. Тебе от меня не уйти. Назад, слабовики!
Срочно пришлите сюда кого-нибудь. Понятно. Да столкни его с дороги! Нашел! Тарань эту сволочь! Выдавим с дороги! Попробую протаранить. Подрежу его. Да столкни его с дороги! Тарань эту сволочь! Иду на таран! Размажь его. Иду на таран! Идем на таран! Долбанем-ка его! Я бы на твоем месте. Алло? Срочно пришлите сюда кого-нибудь. Понятно. Нашел! Долбанем-ка его! Дальше пешком пошел. Он за пушкой полез! В чем дело? Выдавим с дороги! К черту! Размажу его!
тачку. Дуй туда, я буду здесь. Вот мы попали. По нам шмаляю. Выходи, разберемся, как мужики. Эйден, не беси меня. Тупой, что ли? Хочешь найти Джексона? Да, Джексон. Это мой парень просто перестарался. Джексон мне не нужен. Но выкинешь еще что-нибудь. Дай трубку моей сестре. Дай трубку. Думаешь, ты что-то решаешь? Поговоришь с Никки, когда от тебя будет хоть какой-то толк. Так что отследи этот айпишник. А до тех пор не трать мое время. Дэмиан хорошо меня знает. Каждый шаг просчитал. Небось, давно это планировал. Наверняка пойдет до конца. Не соглашусь, Ники конец. Ладно, буду подыгрывать, пока не найду выход. Отслежу этот айпишник. Администрация порта конфисковала контейнер с армейским вооружением на миллионы долларов. Груз прибыл из Европы, но неизвестно, как он попал в страну. Скорее всего, это часть масштабной схемы. Детали ясны. Должен быть какой-то выход. Он эгоцентрик, лишь бы победить. Если помогу, найду второго хакера, он отпустит Ники. А если нет? Неважно. Все равно других вариантов нет. В общем, я просто вещи забираю. Простите. Если б спала, ты понял? Нет. Я им даже денег больше не даю. Вот урод. Со своим Мерло. Ну, Дэмиан, не упустил ли ты чего? Ну, давай. Дерьмо. Какого? Эй, это я. Сам же позвал. Черт. Запарился. Ну, Ну-ка, взгляни сюда. кто это? Не знаю, файл битый. Как бы посмотреть все видео. Не выйдет. Тут нужен оригинал. Я пытаюсь пробить ее по базам сети ОС. Да, я чего хотела сказать-то.
Он не знает про этот файл. Похвастался бы, точно. Ты про кого? Может, это ключ? Или нет, но надо его опередить. Что-то случилось? IP-адрес? Да, он дал его мне. Найдешь, куда ведет? Да что происходит? Эйден, ответь мне. С места не сдвинусь пока. Он забрал ее, Клара. Он держит мою сестру как залог. О боже, тот самый тип? Да, Дэмиан Брэнкс. Ну, тут я бессильна. Пойду. Потом свяжемся, да? Как закончишь? Сюда. Что такое? Заткни уши. Беги! Достала! Эйден! Где машина? Вон там! Вот дерьмо, черт, черт, черт! Эйден! У вывески мотеля! На помощь! Пошел! А вот и помощь. Камеры помогут. Наши рядом. Помощь уже идет. Смотри, на улице! Берегись, Эйден! Кранты тебе! Иди, я тебя прикрою. Уже почти все. Отсюда я прищу. Где машина? Вон там! Я прикрою. У вывески мотеля! Нам нужны все доступные силы. Не завидую тебе, лошок. А вот и помощь. Я тут встрял! От меня все равно найду. Найди укрытие. Нет! Черт. Люди нужны. Я же профи, чувак. От меня так просто. Помощь пришла. Берегись, Эйден! Их слишком много! Вижу его. Двигаем, уже почти все. Вот дерьмо, черт, черт, черт!
сюда! Есть наши рядом? Эйден, жди меня! Что им нужно? Кто они? У тебя нет выхода. А вот и мы! Видимо, наследил, когда пробивал IP. На что мы нарвались? Не высовывайся, я нас вытащу. Клара, сюда! Камеры помогут. Есть наши рядом? Что им нужно? Кто они? Не уходи! Помощь уже идет. Видимо, наследил, когда пробивал IP. На что мы нарвались? Не высовывайся, я нас вытащу. Мне нужен аванс побольше. Клара, сюда! На помощь! Что им нужно? Кто они? У этого такой... А вот и мы! Видимо, наследил, когда пробивал IP. На что мы нарвались? Не высовывайся, я нас вытащу. Черт подбей, нас стреляют! Жми! Что происходит? Выхожу на цель. Ухов! Всех перестрелял! Давай, быстро! В машину, живо! Я разберусь. Не выдумывай, иди уже. Нас сейчас прижмут! Надо быстро спрятаться! Клара, ты в норме? Как же в норме? Черт! Кто ты? Не знаю, что сказать. Давай расскажешь при встрече. Здесь. По телеку сказали, в Филине пожар. Не мог съехать, как все нормальные люди? А я разве нормальный человек? Шутки шутил. Я как-то отвык, если честно. Наслаждайся. Это был последний раз. Я потерял сеть, нужно оборудование. Твои проблемы. В команде ты работать не хочешь? Твоя проблема, ты и решай. Но шустрей. Для тебя дело есть. Золотце — это твой братик. Эйден? Джекс, как там мой малыш? В норме. Где ты? Не знаю. Тут холодно. Мне завязали глаза. Я боюсь, Эйден. Понимаю, но я приду за тобой. Я знаю Демиана. Не надо его бояться. Просто будь осторожнее. В каком смысле знаешь? Он меня похитил. Потому что ему нужен был я. Что?
Хорош. Боже, что ты ей сказал? Она вся в слезах. Дэмиан, дай ей трубку. Если хочешь поболтать с ней, отследи айпишник и добудь мне полезную инфу. Пока. Она жива-здорова. Пока. Там, где ее держат, холодно. На улице? Если поговорить подольше, может, пойму, где? Я потерял все. Кучу хардов, доступ к сети. Так, надо выйти в онлайн. Где Клара? Осторожно. Не подставь ее. Вот, Браво. те люди. Кто они? Не знаю. Должно быть, перехватили сигнал сети ОС. Я хотела тебе сказать. DedSec считает, у кого-то еще есть доступ. Я передала его только тебе. Погоди. Я никому не давал. Зачем? Нужно верить друг другу. Послушай, мне некогда тебя убеждать, Клара. Если ты мне не веришь, извини. В мотеле в меня стреляли. Сестра пропала. Я в тупике. Мне не до уговоров, Клара. Да, я знаю. Прости. Знаешь это место? Где-то здесь проводились испытания первой версии CTOS. В каком-то бункере. Если верить городским легендам. В бункере? С доступом ко всему городу? С тайным доступом. Я долго все изучала. Городской план, листы разметки, закрытые объекты. Везде есть пустое место. И оно там. Вроде. Так, а ты оставил свой депозит в мотеле. Поищем. Надо понять, как нам пробраться в бункер. Секретный доступ ко всему городу. Было бы неплохо. А ты еще кто? Судя по всему, ты мой пропуск. Тобиас Фрюер. Так, на острове недавно кое-кто был. Некий Тобиас Фрюер. Еще бы. Тобиас – один из пионеров CTOS, но Блюм его уволили. Он на голову больной или упоротый. Так вот, мы хотели вытащить из него инфу про остров. Еле ноги унесли. Он живет недалеко, в какой-то ночлежке. Он бездомный? Устроил там что-то типа магазина. DedSec закупает у него всякие девайсы. Забудь ты о нем. Он параноик, будет молчать. Я найду к нему подход. Выясню, что он знает. Говорить с ним будешь ты. Хочешь, чтобы легенда оказалась правдой, да? Это правда. Нет, ты просто веришь в легенду. Папа возил меня в поход в Монтреблан. Он всегда говорил, что мы ищем сокровища. Я не понимала, что на самом деле он воровал. Золото, все подряд. И его лицо, если находилось что-то эдакое. Например, один раз я нашла старую монету с императором. Он сказал, она из Древнего Рима. Бесценная. Но разрешил оставить. Сказал, что это дверь в волшебный мир, в Римскую империю.
Наверное, я пошла в папу. Мечтательница. Надеюсь, твой бункер существует. Так и есть. К счастью, жертв нет. Идет расследование. Благодаря быстрому отклику сети CTOS, Вот, полиция оцепила... здесь магазин Тобиаса. Хлам с черного рынка. Но можно найти редкие чертежи, если повезет. Его тут нет. Что теперь? Нужно поспрашивать местных. Вдруг кто видел. Многовато гаджетов для такого места. Поговорим потом. Да. Объясню. Что хотел? Я занят, в покер играю. К тебе тут покупатели. Закрыты мы. Погодь, а кто это там? Да, я хз. Банкуш какая-то и... Значит, закрыто. Он играет в покер. Может быть, и мне войти в игру? Так значит, покер, да? Посмотрим, где ты там. Отлично. Стоп, а это что? Сигнал отследил кто-то еще. Устранители. Слышь, чувак, ты не поверишь. Я, наконец, засек Фрюера. Перехвачу его. Устранители. Они его найдут. Надо помешать. Он параноик. Твоя правда. Хочешь пойти один, да? Иди. До встречи на острове. Помогите! Подрезай! Он свалил из тачки. Уже идем! Он с пушкой! Тарань! Столкни с дороги! Давай! Он бросил тачку! Могу стать врачом. Итак, партия в покер с Тобиасом Фрюером. Счастливый билет на остров.
Подпольный покер здесь. С ума сойти. Один из них Тобиас. Что ж, начнем. Кто ты? Я тебя не знаю. Я его не знаю. Спокойно. Ты Тобиас? Не твое дело, блин. А если не хамить? Читай по губам. Не твое дело. Какой ты милый. Поэтому из Блюм поперли. Тобиас! Стой! Кто тебя послал? Черт! Надо бежать! Он стреляет! Так. Мне кое-что нужно. Потом отпущу. Не, хрена! Они просекут! Я сам по себе. Чем докажешь? Ты все еще жив? Этого мало? Это не ответ, чувак. Так. Я сам себе хозяин. Никто не узнает, что мы говорили. В бункере нет света. Отрубили. Полностью, прям совсем. Там глухо, как в склепе. Ясно. Я разберусь. Если вдуматься, так оно и есть. Склеп. Люди, которые хоть раз там бывали, считай, ходячие мертвецы. О, самое то. Безопасно. Почти. Да-да. Тобиас. Можно мне пульт от моста? Прошу. Я его создал. Этот пульт. Ага. Хобби у меня мастерить. Очень круто. Дай пульт. Да. Ладно. Легко. Бери. Класс. Потом не жалуйся. Тяжело. Поверь, будет еще тяжелее. Эй, слушай. Если вдруг что-то понадобится, ты обращайся. Смастерю. Ладно. Сейчас нужно. Как вдруг они уже влезли в мою систему. Или нет. Эдак можно свихнуться, как Тобиас. За мной гонятся те же люди. И теперь я такой же бомж. Но он явно был под чем-то. Ему бы быть осторожнее, устранители совсем рядом. Если найдут,
будет плохо.